Всем привет, меня зовут Антон Тещенков, я врач-педиатр, аллерголог-иммунолог, и это мой канал, где мы говорим о детском здоровье. И сегодня разберем самые популярные вопросы про кашель у детей. И в кадре с нами сегодня Настя, она будет мне, собственно, эти вопросы задавать. Привет. Привет, поехали. Да, начну свой вопрос, пожалуй, с главного вопроса. Когда же кашель у ребенка становится поводом для срочного обращения к врачу? Для срочного обращения причин практически связанных с кашлем. Именно кашлем не бывает, если только мы говорим о попадании какого-то инородного тела, если ребенок чем-то подавился. А вообще про обращение. Изначально мы должны понимать, что такое кашель. Кашель сам по себе — это просто очистительный рефлекс. То есть посредством этого рефлекса организм либо очищается от слизи, которая затекает из носоглотки при воспалении, что бывает почти всегда, более чем в 90% всех кашлей у детей, либо все-таки очищается от мокроты. Да? Мокрота — это не совсем влажный кашель, который бывает у ребенка, потому что на осмотре, если задаешь вопрос, мама говорит, вот у нее кашель с мокротой. И обычно она это трактует просто как любой влажный кашель. Мокрота — это то, что вырабатывается бронхами при воспалении, плюс там немножечко слюны. Это такая некоторая смесь. Но основная ее часть — это, безусловно, секрет воспаленных бронхов. Так вот, от мокроты организм также может очищаться посредством кашля, и она стимулирует кашлевой рефлекс. Есть еще кашель центрального генеза, как при коклюше, когда возбужден кашлевой центр. Но вот при самых простых вариантах кашля, когда у ребенка затекает слизь по задней стенке, мы скорее делим просто кашель на обычный и на все-таки затянувшийся длительный. Затянувшийся — это более 3 недель. Когда 3 недели ребенок кашляет, все-таки желательно врачу его показать, если нет каких-то других более серьезных, вызывающих беспокойство проблем. А какие признаки указывают на то, что кашель связан с инфекцией, а не с аллергией? На это указывают другие признаки инфекции. Чаще всего, конечно, дети болеют вирусными инфекциями. И, соответственно, у ребенка будет болеть горло, у него может быть насморк, и чаще всего бывает насморк, у него могут быть выделения из глаз, иногда бывает жидкий стул, плохое самочувствие. В общем, целый комплекс стандартных симптомов, характерных для банальных ОРВИ. Аллергический кашель, такого понятия вообще не существует. Да? То есть бывает кашель, вызванный затеком при аллергическом рините, при аллергическом насморке, а бывает кашель из-за бронхообструкции, обструктивного бронхита, бронхоспазма, просто одного из вариантов проявления аллергической реакции. Какие наиболее частые причины кашля у детей в разных возрастах? В любом возрасте самая частая причина — это затек слизи по задней стенке. Это может быть либо связано с тем, что ребенок просто заболел ОРВИ, и у него банальный риносинусит, то есть любой насморк — это не только воспаление слизистой в полости носа, но еще и воспаление пазух. Между полостью носа и пазухой есть такое тоненькое сообщение, соустье. И с этой пазухи, условно говоря, может подтекать, слизь затекает по задней стенке, провоцирует кашель. У детей постарше, чаще всего в возрасте, в котором они начинают ходить в детский сад, нередко бывают проблемы с аденоидами, как раз на фоне этих частых заболеваний. И аденоиды сами по себе могут быть причиной длительного кашля. При этом у детей до примерно 5-6 лет нередко на фоне этих инфекций бывают еще и обструктивные бронхиты. Мы это всегда расцениваем в наших странах как осложнение вирусной инфекции, а в зарубежной литературе и просто в зарубежной практике чаще бронхиты оцениваются как вариант течения ОРВИ. Но, опять же, это состояния, которые чаще всего лимитированы возрастом, до 5-6 лет. Чуть позже бронхиты бывают чаще необструктивные. Обструкция отличается от необструктивного бронхита тем, что есть бронхоспазм, то есть бронх как трубка становится более узкой. И дальше все как у взрослых. Но если взять все слои населения, все прослойки, самой частой причиной, конечно, является банальный затек слизи по задней стенке. Может ли кашель быть вызван банальным переохлаждением или сыростью, или тем, что промочил ножки? Ножки вряд ли, переохлаждением, да, легко. Это обычный рефлекс. Плюс, если, например, ребенок недавно переболел бронхитом,
то на какое-то время может сохраняться такое состояние, как гиперреактивность бронхов. И как раз смена температуры влияет таким образом, что, выходя на улицу в более прохладные условия, ребенок начинает кашлять, и, возвращаясь домой, также кашель может усиливаться. А как определить, связан ли приступ кашля с астмой, аллергией или же с рефлюксом? Состояния разные. Если мы говорим, опять же, про то, что аллергического кашля не бывает, но одним из вариантов, когда кашель связан с проявлением аллергии, это бронхоспазм, обструктивный, острый обструктивный бронхит. По сути, астма это результат большого количества обструктивных бронхитов, когда серьезно меняется слизистая бронхов на анатомическом уровне, ну и подслизистый слой, в общем, несколько меняется анатомия, происходят необратимые изменения. По большому счету, ничем конкретный эпизод обструктивного бронхита от обострения астмы не отличается. Это вещи очень часто взаимосвязанные. А что касается рефлюкса, мы имеем в виду здесь все-таки гастроэзофагиальный рефлюкс, это заброс содержимого желудка в неправильном направлении, выше, в пищевод. Это тоже может провоцировать кашель. При этом чаще всего кашель провоцируется в горизонтальном положении, когда ребенок лежит, чаще в ночные часы, и здесь не очень хорошо работает стандартное лечение, которое требуется детям с вот этими обструктивными бронхитами. Но сами эпизоды могут быть похожи, и часто детям с рефлюксом ставят необоснованно диагноз бронхиальная астма.